Привет, друзья! С вами Михаил Снитко, и тема этой видео – операционный CRM, что предполагает в себе наличие в компании CRM-системы. То, что главной философией деятельности компании является клиент. Важно не забывать, что одной из ключевых составляющих в маркетинге является целевая аудитория. А главное, какая у этой целевой аудитории емкость. В чем заключается проблема? Дело в том, что об этом мало кто задумывается всерьез. Почему-то очень многие думают про лидген, но лидген не безграничен. Дело в том, что целевую аудиторию можно исчерпать так же, как и нефтяное месторождение. Поэтому именно от эффективной работы продавца с потенциальным клиентом зависит то, насколько затраты на маркетинг будут оправданы. Для любого бизнеса во главу угла становится правильное управление клиентской базой, привлечение, удержание клиентов и развитие отношений с ними – это главная цель современной компании. Сегодня клиент является ключевым активом. Чем качественнее мы обслуживаем клиентов, тем более они к нам лояльны. Но качество тем выше, чем больше информации о клиентах мы знаем. Поэтому так важно эту информацию накапливать, хранить и грамотно применять. Зачем нужна аналитика? Информация – это кровь любого бизнеса. Но часто в компаниях нет комплексного ведения системы аналитики, и данные простаивают впустую или вообще не собираются. Чем так полезны данные? Они помогают нам оценивать себя внутри рынка и понимать, как отстраиваться от конкурентов. Данные позволяют выявлять тенденции в бизнесе. По сути, данные являются инструментом управления рисками. Если мы держим руку на пульсе, то знаем, какие показатели для нас являются оптимальными, а какие критическими, вследствие чего, увидев аномалию, мы можем оперативно на нее отреагировать. Также данные – это средство управления персоналом. Цифры помогают РОПу оценить ход выполнения задач. Благодаря встроенным в CRM дашбордам менеджеры могут оценить, насколько они выполняют поставленные KPI и как свою работу необходимо скорректировать, чтобы в конце месяца выполнить план. Аналитика – это основа стратегического управления. Имея данные за несколько периодов, мы можем начать наши действия планировать и прогнозировать в долгосрочной перспективе, а также разрабатывать маркетинговые стратегии. Данные позволяют определить, что клиентам нравится, управлять ассортиментом, разрабатывать программы лояльности, строить кластеры и клиентскую базу сегментировать. На основе данных мы можем выявлять закономерности поведения клиентов. Но главное, мы можем выйти на персонификацию продуктовых предложений. Это именно та точка роста, когда маркетинговая стратегия начинает влиять на прибыль. Говоря про стык маркетинга и продаж, важно затронуть проблематику воронки продаж. О чем идет речь? Дело в том, что классическая воронка с каждым годом все больше превращается в рудимент. Такие метаморфозы порождают новую парадигму работы с клиентами. Какую? Клиентоориентированность. Это то, без чего любой бизнес рано или поздно будет вынужден с рынка уйти. Клиентская база – это важнейший актив, который требует правильного управления не меньше, чем финансы. Почему это так важно? Дело в том, что от качества и количества клиентов зависит прибыльность компании. Наверное, самая большая ошибка, которую можно совершить в бизнесе, это не вести клиентскую базу. Клиентская база должна быть, развиваться и непрерывно пополняться. Это аксиома. Задача – производить учет, сколько новых клиентов мы привлекли и сколько постоянных клиентов мы потеряли, а также объем продаж по новым и текущим клиентам. Почему это так важно? Чтобы понимать, за счет чего компания живет. Дело в том, что если мы не измеряем процесс, то мы его не контролируем. Соответственно, не можем им управлять. Проблема заключается в том, что в большинстве компаний система отчетности отсутствует в принципе. Какие CRM берет на себя обязанности? Это формирование знаний о клиентах. CRM хранит точки взаимодействия, записи разговоров, комментарии менеджеров. Для чего вся эта информация необходима? Чтобы дать клиенту целостность коммуникации. Как это происходит? Менеджер перед звонком просматривает историю касаний и в разговоре с клиентом делает отсылку к предыдущей точке контакта. Таким образом, у клиента формируется впечатление, что его вопрос для компании
не безразличен. Также запросы клиентов необходимо собирать и подвергать анализу, потому что любое событие – это коммерческая возможность. Каждый продажник знает то неприятное чувство, когда звонит клиент и делает втык по вопросу, который для компании выеденного яйца не стоит. Вследствие разбора полетов проясняется, что новый менеджер не знал, что клиент входит в категорию VIP, в результате чего теряется возможность сделать клиенту предложение, потому что клиенты – это живые люди, которые принимают решения, в том числе эмоционально. Дело в том, что разные сегменты клиентов требуют разного подхода к работе, как с точки зрения частоты касаний, так и формата коммуникации. Какие выделяют сегменты? Обычно применяют ABC и XYZ сегментацию, а также их синтез. Что делает ABC сегментация? Она делит клиентскую базу по объему закупок. Так, категория А – это самые крупные клиенты, категория Б – средние и С – мелкие. Что делает XYZ сегментация? Она берет за основу частоту покупок, где X – это постоянные клиенты, Y – нерегулярные и Z – разовые. Согласно правилу Паретто, связка AX – это постоянные клиенты с высокой долей продаж. Сочетание CZ – это клиенты, которые покупают мало и редко. Часто они приносят больше проблем, чем прибыли, так как малые объемы не покрывают издержки на работу с ними. Категория AZ – это клиенты, которые закупили много, но однажды. Какой тут можно сделать вывод? Очевидно, что работа с клиентами категории А и Б должна быть более высокого уровня. Соответственно, менеджеру целесообразно вкладывать меньше усилий на работу с клиентами категории С и больше усилий на работу с клиентами категории А и Б. В зависимости от класса сегментации определяется регулярность проведения встреч и частота звонков. Сегментация позволяет использовать время менеджеров с максимальной пользой, одновременно выстраивая с клиентом правильную стратегию коммуникаций. Также CRM позволяет настраивать системные события на каждый сегмент клиентской базы. Таким образом, мы можем подбирать правильные программы лояльности и точнее попадать в боль каждого конкретного клиента, повышая шанс на заключение сделки. Ключевая задача – это о себе напоминать системно. Например, если клиент не обращался к нам дольше цикла сделки, то на уровне бизнес-процессов мы эту когорту пользователей вносим в список по реактивации. С клиентами, которые уже купили, мы применяем кросс и до продажи. Также при помощи инструментов анализа поведения клиентов CRM дает понять, что одна группа клиентов к нам лояльна, и их необходимо только поддерживать, а вот другой когортой необходимо заниматься плотно, потому что они недовольны и скоро уйдут. На основе анализа клиентской базы появляется возможность выстраивать работу по реанимации клиентов. При помощи математической модели CRM рассчитывает вероятность перехода клиента из лояльного в отточника, после чего CRM эти условия экстраполирует на всю клиентскую базу. CRM в автоматическом режиме этот процесс отслеживает и добавляет клиентов в список, помогающий с каждым конкретным клиентом коммуницировать точечно. На этой оптимистической ноте предлагаю данное видео закруглять. Управляя бизнесом, следует помнить, что решения должны приниматься на основе предыдущего накопленного опыта, а стратегия базироваться не на глюках, а на цифрах. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, нажимайте колокол, чтобы не пропустить следующий выпуск. Высказывайте свою точку зрения в комментариях, ставьте лайки. Увидимся в следующих видео. Пока!